Здравствуйте, дорогие друзья, участники телепередачи на телеканале Евразия «Встреча у камина». И не только участники, и почитатели, и любители. Особенно сейчас, в это предновогоднее время, когда еще действует режим самоизоляции, когда еще нам некуда с вами деваться, тем не менее, очень много людей делают для нас с вами новогодний праздник и новогодние поздравления – вот при помощи телевидения на телеканале Евразия. И сегодня у нас в гостях хореограф-постановщик восточных танцев, преподаватель восточных танцев Фрик Юлия. Здравствуй, Юля. Здравствуйте. Юля, вот сколько лет назад в нашем городе вы начали заниматься и открыли студии восточного танца? Уже порядка 10 лет назад. То есть у нас уже большой опыт. Сначала мы сами танцевали, я сама просто для себя занималась как хобби. Потом начала преподавать, потом образовались ученики, группы. Мы стали делать мероприятия, концерты, фестивали, выступать, готовить танцы. Так что у нас уже такая богатая история. История не только богатая. Кто помнит каждый год фестиваль восточного танца, который проходил во дворце железнодорожников, правильно, города, тот просто был поражен обилием гостей. Особенно мужские восточные танцы. И где же вы вот на такой фестиваль приглашаете таких специалистов? Вот откуда вы, где их берете? Какие города к вам приезжают? С кем вы сотрудничаете? С кем сотрудничаете? Мы сотрудничаем абсолютно с разными городами. У нас бывают гости из Челябинска, из Тюмени, из Оренбурга, Тольятти, Уфа. Много уже было городов, и действительно очень такие интересные личности, которые тоже сами являются и преподавателями, и выступают, и на них интересно посмотреть, интересно у них поучиться. А правда, что восточный танец – это гимнастика внутренних органов? Это двигательные упражнения. Это такой массаж, который сам себе человек может сделать, занимаясь постоянно восточными танцами. Вообще, я хочу сказать, всякое движение, любое движение полезно. А танец, он чем отличается от гимнастики или еще от чего-то? Это движение не только тела, но и души. Это разные эмоции, богатство эмоций, целая палитра эмоций. У нас даже отдельные есть характерные танцы. Есть шутливый, озорной танец, есть воинственный, энергичный, бодрый, есть лирический, спокойный, есть и грустный. Много веселых танцев, да, иногда хочется и погрустить. То есть у нас идет уже не просто движение и гимнастика, а люди приходят в основном за настроением, за такими активными эмоциональными переживаниями. Потому что в кино, в театре, например, мы тоже чувствуем разные эмоции, но мы как бы пассивно переживаем. Мы смотрим, да, со стороны. А здесь мы являемся активными участниками этого процесса. И издавна танцы ведь всегда, им уже очень много лет, они очень древние, вообще сам танец, это древнее искусство. Праздники, хороводы. Понятно. Перечислите их названия. Вот как называются восточные танцы? Современное, в смысле разновидности стиля, да. Вообще современное название танец живота или белли данс. Но у нас в рамках конкурса образовалось деление на разные стили. Это идет танец под лирическую эстрадную арабскую песню. Следующий танец классический, классика или ориенталь, ориентал его называют. Следующий блок идут фольклорные танцы. Здесь уже вообще богатство, богатая палитра танцев. Это и танцы Персидского залива, и египетские танцы, немножко африканских танцев. Дальше у нас идет шоу, номинация шоу. Здесь идет что-то яркое, что-то такое впечатляющее, с крыльями, с вейлами, лотками. И есть номинация соло-табла, да, когда играет барабан, только барабан, музыки нет, и ты должен показать каждый удар, каждый его перелив, каждый, как искусство владения телом под барабан, под только звучащий барабан. У меня до сих пор сохранился уникальный ролик. Приезжал к вам молодой человек, я не знаю, из какого города, и танцевал то ли танец в юбке, но, по-моему, под барабан. Танура, да, это... Кто это за такой был мастер такой вот танца? Да, это есть такие мастера. Танец называется танура.
Это был Артур Латипов из города Тольятти. Сейчас он живет в Иордании, работает там по контракту. И действительно, этот танец очень такой вообще уникальный, потому что вот этот костюм, который на нем он одет, это он, я даже не помню, сколько килограмм весит, и для этого он и плавал, и бегал, и прыгал, тренировался, чтобы станцевать этот танец. Да. Да. Интересный танец. Но он приезжает в Россию, когда-нибудь он украсит еще один фестиваль? Ну, надеемся, что да, приедет. Юля, а где вот вы сами, как преподаватель и как участник фестиваля, где вы сами танцевали, в каких городах? Где-то вы были, с кем-то вы соревнуетесь, у кого-то учитесь мастерству? Мастерству, конечно, мы учимся постоянно, мы посещаем мастер-классы, мы ездим по городам. В частности, я и вывозила свой коллектив на конкурсы в Оренбург, в Челябинск, это такие, там, где крупные проходят. У нас в Орске тоже ежегодный фестиваль проходит, и там мы соревнуемся с разными коллективами, которые приезжают к нам, которые не только из Орска выступают, да, орские, а приезжают из Новотроицка, из Ясного, из Челябинска тоже приезжают, из Оренбурга коллектив. То есть мы собираемся по поводу и без повода, по теме, да. И, ну и самый главный вопрос, может быть, он даже и заключительный, это кто же для вас изготавливает такие шикарные танцевальные костюмы? Когда вы одеваете вот этот наряды ваши, да, кто же столько камней, столько стразов, столько вышивки? Кто мастер? Или у вас целая мастерская, которые вам эти костюмы все обрабатывают, изготавливают, одевают, ну, в общем, украшают? Да, в разных городах уже появилось большое количество дизайнеров, отдельно дизайнеров восточных костюмов, которые занимаются изготовлением на заказ, индивидуальные костюмы по своим каким-то требованиям. Вы работаете с постоянным дизайнером? Или у нас в городе кто-то есть, кто помогает? Нет, в городе у нас нет. В городе тоже шьем, но попроще костюмы. А так заказываем в других городах. В других городах? Да. И все это получаете в посылках, получается? Конечно, да, транспортная компания. Ну и что вы можете предложить вот молодым людям, женщинам среднего возраста, детям в плане восточного танца? Приглашайте вы их к себе в студии? Или, так сказать, они могут смотреть по телевизору и повторять те же самые действия? И вот такое, и вот такое. Нет, мы, конечно же, всем рады. Мы приглашаем всех, независимо от возраста, от комплекции, от уровня подготовки. У меня занимаются женщины 30 лет, 40, 50 лет и старше. И каждый, кто приходит, сначала говорит: ой, я ничего не умею, не знаю, как это делать, но постепенно люди учатся, и в итоге такие вот танцы, которые вы сейчас увидите на экране, это простые люди, не профессионалы, это те, кто просто ходил, уже много лет ходит, и вот такие прекрасные мы создаем с ними танцы. Ну и, Юля, ваше поздравление новогоднее, предновогоднее и далее. Что бы вы пожелали нашим телезрителям и что вы для них приготовили? Самое главное. Какие танцы? Я поздравляю всех с наступающим Новым годом и приглашаю на наши танцы, потому что в свете последних событий, когда многое нельзя, когда ничего нельзя, мы все равно собираемся, мы танцуем, мы ощущаем радость, мы ощущаем бодрость, подъем. Потому что танец – это подъем энергии идет, когда исполняешь танец, когда встаешь там, в хоровод, в группу, в коллектив. И у нас классно, у нас интересно, у нас всегда весело, у нас всегда что-то происходит. Ну что ж, большое спасибо. А мы не будем долго заниматься разговорами, потому что Юля, как руководитель, хореограф-постановщик восточного танца, приготовили для нас и свои костюмы замечательные, и сами танцы, которые в продолжении этой передачи вы сегодня, да и, наверное, в дальнейшем можете посмотреть и что-то для себя выбрать. А в чем-то, может быть, когда-то и поучаствовать, если у вас появится желание присоединиться к этому виду, как это можно назвать этот вид? К этому виду искусства, правильно? Да. К этому виду искусства. Вот на такой веселой, оптимистической ноте мы и прощаемся с вами. И надеюсь, что к теме восточного танца в нашем регионе, на Южном Урале, Восточном Оренбурге мы вернемся еще не раз. До свидания, дорогие телезрители.